ребят! С вами сегодня Саша. Мы сегодня будем опять продолжать в эту игру играть компанию. Иху! The 47th Squadron of the Royal Air Force has landed at the Summer Air. The British Army had set up a couple of flat guns, avoid their fire at all costs, while dive bombing the Avro Lancaster bombers. Да вы издеваетесь. Это всегда не против нас. Попаду. Неужели? Нет. Одно крыло всего лишь-то. Так. Так, 16, 14. The 47th Squadron. The British Army had set up a couple of flat guns, avoid their fire at all costs, while dive bombing the Avro Lancaster bombers. Так. И пойдем. Fly back to the airbase.
Миссия выполнена. Luftwaffe sent a squadron of FW-190 Wolf aircraft for the North African Да, campaigns. тут больше ничего Land нет. at the Jutenburg airfield. Судьи ФВ 190. О, да. Reduce the airspeed to 185 knots for a smooth landing. Align with the runway before attempting a touchdown. Пытается посадка. Great landing. Десантный. Миссия выполнена. Мультиплеер разблокирован. Перейти прямо в действие. В мультиплеер сразу за немецкую гвардию на истребителе. Немец, шлангер. Шлангер. Ну, шлангер. Так, ввести имя. Сейчас. У нас есть ритм? Все, готово. Так, готово. Тяжелый бомбардир был играть в принципе, разблокировать тяжелый бомбардир. Хорошо. Самолет. 7000. Братья мои. Японский самолет. Немецкий самолет. Японский. Ну-ка. Все страны. Понимаю. Ну. Ну-ка. Так, нет. А так. О. Я хочу. Геймплей. Ладно. Надо бы. Не, японский бандеровщик. Еще. Вот это. Вот. Вот это. Вот. Ну. Давай. Так. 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 Ой. Яху! Тест муха. Да все. Так. Все. Го.
Пэм-пэм-пэм. Мы сейчас играем один раз мультиплеерщик. А потом... Сейчас я вам скажу. Всем привет, мы сейчас продолжаем. Вот игроки появляются, и это, кстати, круто. Уничтожить столько активно, как это возможно. Уничтожить столько активных самолетов, так как это возможно. Выбери самолет. Погибай! Так. Получай, получай. Ладно. Она ушла на поиск мира теней. Смотрели бы вы сериал сначала. А почему у нее острые зубы? Стоп, у него тоже острые зубы? Это потому что они вампиры. Продолжение меланхолии вампиров на следующей неделе. Это буквально... Опаньки. Это будет нашим шоу. Опаньки, опаньки, опаньки. Не-не-не. На-на-на-на-на-на. На-на-на. Падаю. Думаю, вот этот надо выбрать. Па-па-па-па-па-па-па-па-па. На-на-на-на-на-на. Получать, да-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 да. Получать, падла. Не сдох. Ты сейчас... Па-па-па-па-па-па. На-на-на-на-на. Смотрите, я замшелый дядя Тристана. Вы должны увидеть мир с вампирской перспективы. Да. У меня уже голова болит. А у меня виски ломит. Ай. Чё? Надо идти бомбардировать. Ведь так вот. Поднимаемся. Так. Так. Кто играл в Saturn Thunder, те поймут. Отчет. Поражение. Какого хера?
Go. Prison. Что случилось с моим замком? Я навел тут морду, бро. Подновил Так. и я добыл нам Так. Потом. Завод. Смотрели, пока не появился Тристан. Не хотите помочь мне избавиться от него? Здрасте. Акция за удаление Блейка Брэнки из меланхолии вампиров. Подпишите? Это неплохо, ребята. Мы собрали 40 подписей, еще конфет от тех, кто принял нас и попрошает. Сила голов. Хорошо. Так. Вы написали протестные письма в студию. Умеете как? Нам что, отнести их на почту? Нет, это слишком долго. У меня идея получше. Вы знаете, что делать. И не кусаться. Ну что ж, Эрвин, время узнать, услышан ли протест. Британские бомбардировщики заметили на радаре. Окей, сейчас уничтожу. Спасибо. Отличный перекус. А не будете чеснока картошки? Чеснока? Ты что, серьезно? Видимо, это нет. Эй, а как насчет поджечь калорий на совместный тренинг? Что? Ну и вместо тренировки. Может, мы пройдемся по туманным и скользким скалам меланхолии? Кардио. Будет весело. Да, еще как. Чел, этот туман просто как Ай. встроенный фильтр. Осторожно. Так. Все путем, дядя Эдди. Я только сделаю Па-па-па-па-па-па-па-па-па. Минус 1. Па-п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 а. Па-па-па-па. Уничтожил он тоже. Ха-ха-ха-ха. Наш голос услышан. И отпразднуйте конфетами к Хэллоуину. Смотрите новую серию меланхолии вампира. Благословенное одиночество. Вот чего-то не хватает. Нет больше селфи, протеиновых коктейлей и братских жиров. И все же вздох. Я чувствую уколы сожаления. Да, Так. Тристан был немного глуп. А эмоции Так, нажимаются на ага. выбранный пол, но он не со зла. В конце концов, может, просто хотел пожить с семьей. А я привел его к погибели. Скрип. А я холодная, эгоистичная сестра. Тристан, прости меня, Тристан. Ты сдохнешь. Нельзя вернуть Тристана, но может еще не поздно вернуть сестер. Лори, Ленни. Наверное, уже слишком поздно. Дело сделано. Сдох. Ну, а Лиза попросила мои салфетки и... Скрип, Лори, Ленни. Вы не хотите посмотреть меланхолию вампиров? Вам, может быть, неинтересно, раз Тристана нет. Но на самом деле я хочу смотреть сериал. Уничтожайся. Конечно, мы хотим. Может, вы и начали смотреть из-за него, но потом мы смотрели, потому Чё? что нам было весело делать это с тобой. Да, вообще-то мы купили еды на вампирскую тему в магазине. Вот чесночный хлеб подойдет? Ну, если честно, неважно. Все идеально. Так. Думаю, давайте-ка на этом закончим. С вами был Саша. Take to the skies and look for enemy bombers. Shoot
the bombers before they reach our airfield. Так. Да-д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 а. Обломки влетел. Ух. British bombers spotted on radar. Take to the skies and look for enemy bombers. Shoot the bombers before they reach our airfield. Bombers destroyed. Good job. Юху! Миссия выполнена. Да! Юху! The British Army has dispatched 2 platoons to reinforce the troops stationed at the Bogated village at the northeastern camp. Уничтожим их! Destroy the British trucks. Нет! Не вовремя. Ну почему не вовремя? Почему не вовремя? The British Army has dispatched 2 platoons to reinforce the troops stationed at the Bogated village and destroy the British trucks. Ой. Ну, думаю, на этом закончим. С вами был Саша. Ставьте лайки. Подписывайтесь. Всем пока.